это? Ой, ой, ой. Это что-то такое идет непонятное, крупное. Или крупный дождь, или дождь со снегом. Наверное, крупный дождь. Это я выкопала чеснок. Вот поставила внизу, мы уже включаем отопительные приборы, вот эти конвекторы, потому что по ночам очень холодно. И поставила его, чтобы он немножко подсохнет. Я потом вот это все грязное все уберу. Вот так вот убирается. Вот. И такой чистенький буду хранить. Срезала я пекинскую краснокочанную. Ой, какой. Ой, какой. Краснокочанную капусту. Получилось у меня 9 вилков. Положила пока в мешочки в гараж. В подвале пока тепло, поэтому не кладу туда. Вот. Ой, что творится. Хорошо, вовремя я сняла пленку. Сходила в подвал, набрала свеклы. Это вот такая у меня маленькая выросла. Свекла вот такая маленькая. Ну, крупную мы сейчас не едим. Я в основном маленькую сейчас пользуюсь. Это мой лук, который вот у меня вырос. Не очень хороший, конечно. Это я буду делать баклажанную икру. И буду вялить томаты сейчас. Немножко отдохнула. Привезли мне водичку. Сколько здесь литров? Что-то в этом сегодня перевернули вверх дном эту. Вода Байкала. Вода Байкала. 19 литров. Или 18. 18,9. Почти 19 литров. Всегда клеют нормально, в этот раз что-то. У них можно заказать и чай, и кофе, и прянички там какие-то, печеньки. Но мы не заказываем. Это в офисах заказывают. Ну и, короче, сварю сейчас овощи на винегрет. Буду делать баклажанную икру и вялить томат. А это вот мелкая картошка, которую тоже на еду мы сейчас используем. Вот я ее помою и использую на баклажанную икру. Ну, вот это. И винегретик сварю. Ой, светопредставление, конечно. Светопредставление. Выкинула я каланхую, вот это красное, которое было. Здесь, оказывается, который мне отдали, горшочек. В нем нету дырочки, и вода здесь комом все стояла. Все вообще капец. Выбросила его. Красивый, конечно, цветок, но он мне надоел, что осыпается постоянно. И очень сильно влага там стояла. Толку от него никакого потом. Покрасовалась я 2 года на него, и мы с ним распрощались. Елочка вот эта тоже меня бесит. То растет, то не растет. Но она скоро цвести должна, поэтому я пока ее оставила. У меня в основном декабристы. Но я ее обрезала. Каланхой вот эта красная, которая получше. Посажу в другой. У меня есть там хороший горшочек керамический. У него в донышке есть дырочка, поэтому корешки пустит. Я его пересажу. Таблетку аспирина бросила, и оно быстрее даст корни. Вот этот розовый, он тоже, у него вот эти нижние листики сохнут. Постоянно это осыпается. Ну, я его сюда кладу рядышком, как удобрение. Вот это мне не нравится. Вот это я не люблю. Мне надо, чтобы чисто было все, ничего не осыпалось, не падало. А вот это постоянно его обрывать мне уже надоело, как бы маленечко. Вот. Ну, я его кладу, вот эти листики, они как удобрение им служат. Ну, вот что это такое? Ой, короче, ладно. Маленькие неприятности. Сама сюда залезла, теперь это, ругаюсь. Только и делаю, что ругаюсь. То на кота ругаюсь, пакостит, то на собаку ругаюсь, пакостит, то на ребенка ругаюсь, пакостит.
Ну, вообще ветер, конечно. Ветер, конечно. Ну, говорили, погода сегодня такая, 20 метров в секунду ветер. Этот клен мой рвет его донизу, то если бы я его не подвязала, он бы давно уже напополам поломался. Но тоже вот не факт, что он выживет до весны. Поэтому вот рвет его наши ветры. Вот, конечно, если бы вот с той стороны у меня были бы люди, жили там, да, то ничего бы не поломало. Но надо что-то такое крепкое садить. А, конечно, оно молодое сейчас, оно вот такое вот. Его рвет и ломает. Крепкого-то такого и нет. Что ты тут дуб посадишь? Или елку? Елка у меня там есть одна, поэтому я не хочу вот такой катастрофе. Ребенок поехал на работу в кроссовках, естественно, приедет грязный. Такая осень желто-зеленая. Пошла я заниматься домашними делами. У меня здесь цветет спатифилум. Вот здесь цветет. Снова зацвел вот этот беленький. Это в маленьком, котором горшочке цветет. И вот этот собирается в крупном, в большом горшочке, где-то я видела, вот. Тоже выбивает бутончик, будет цвести. А этот сюда переставила, он один цветочек зацвел, гибискус, и все. И больше не цветет. Ну, может, он и не будет больше цвести, кто его знает. Ну, хоть отросло вот это, что я поотломила, пообрезала. Оно отросло, но, скорее всего, даст новые корешочки, ой, новые эти побеги даст и, наверное, зацветет, потому что здесь солнце с утра до вечера. Вот тоже отросло. Вот тоже отросло и тоже дало вот этот бутон, будет цвести. Олеандр пока не цветет у меня. Но он такой суховатый, сидит здесь. Постоянно его поливаю, он все равно сохнет. Большая такая катка. Эти листики падают. Сейчас беру. Вот. Ну, этот спатифилум тоже отрос. Вот этот маленький. Один-то погиб у меня, а второй вот этот отрос, хорошо растет. Капец, какой ветер. Солнце и ветер. Вот мне еще надо как-то пробраться туда в пожарный проезд и вырвать всю вот эту коноплю. Потому что, может, кого-то это и радует, кому-то это нравится. Я за то, чтобы вот это вот не росло. Потом наркоманы ходят, собирают это все. Высматривают все, ходят, потом в дома залазят. Надо вешать сюда новую тюль. Купила я там короткие, на зиму купила короткую тюль. Надо повесить, чтобы она была до обогревателя. Сейчас уже заготовок меньше у меня. Ну, повешаю сюда другую, короткую, а здесь будет, так и будет висеть вот эта длинная. А здесь вот хорошо у меня отрос. Вот этот. Кстати, вот этот я пересадила. Вот видите, он собирается цвести, розовенький. Это декабрист выбил бутончик. Еще декабря нету, он уже собирается цвести. А этот не собирается цвести, я его сюда переставила. Но ему здесь тоже комфортно, он отрос уже. Спатифилум. Вот этот так разросся у меня. О, листик пожелтел. У фикуса. Это фикус. Да, пустила с картошечки долларовое дерево, вот это тоже пустила новые. Вот там это, как его, толстянка, денежное дерево, тоже попускала новые побеги из корешка. И то, что я вот повтыкала листики, тоже они отросли. И по стволу вот так растет тоже. Ну, вообще удивительно, такой маленький собирается цвести.
Обрезала бархатцы, поставила букетик маленький. Вот такие дела. Все сидела, вязала эту скатерть. Тут вот у нас приехала с работы, сидела, вязала. Вот вяжу, вот такой будет ажурный узор. Еще сантиметра 4 свяжу вот так по кругу. Все, и застелю. Ну, когда это будет, не знаю. Да? Купила календари, уже продают на 2023 год. Сейчас покажу, какие купила. Бабушкины заготовки. Вот купила такой вот календарь. Я в основном, мне нравится его читать, покупаю. Бабушкины заготовки. Наша дача. Наша дача я повешу на стену. Вот. Тот закончится. На Новый год это повешу. И купила садово-огородный календарь. Я тоже люблю читать их, мне нравится. Всегда покупаю. Бабушкины заготовки, садово-огородный, наша дача и выпечку я еще покупаю. Мне очень нравится. Там много хороших рецептов вот положила здесь. Ну, на выпечку в этот раз у меня не хватило денежков. 60 рублей одна штука стоит. Вытащила бурду. Буду шить себе костюм. Сейчас покажу какой. Там мусор, надо выбросить мусор. Журналов, конечно, прибавилось. Я разобрала, еще одну коробку выбросила. Вот. Постирала. Вчера постирала все свои эти, как они называются, перчаточки. Вот эти было сложно постирать, они такие тряпочные, пришлось замачивать их, желтенькие. Ну, они отстирались. Отстирались, и на следующий год экономно постирала, и все. А вот эти вот постирала в машинке. И тоже они очень хорошо постирались. Вот эти желтенькие. Хорошо постирались. Ладно. Что дальше делать? Персик еще нету 4, только 3 часа. 4 часа кушает. Он у нас кушает по режиму, потому что он же кастрированный и может растолстеть. Сказали обязательно, чтобы был режим. Поэтому сейчас покажу, какой хочу костюм себе сшить. Он больше такой, блузка, юбка. Это бурда. Это бурда за сентябрь 2007 года. Представляете? Когда-то Квелли выписывала. Где-то был у меня. Ну, я, по-моему, выбросила все эти то ли. Да. Так, полистать, посмотреть. Вот, получается, юбка вот такая, плессированная. И блузка. Вот такая. Ну, как костюм, только в одноцветке. Так, где-то тут было. Ну, вот такая блузка, получается, блузка и юбка. В одноцветке будет вот такого цвета, темно-синего. И по нему такие вот разводы, как бы тигровые слегка. И блузка такая же будет. Вот. Вчера хотела купить себе ботинки, зашла в Рикер. Не было моего размера. Но цены, конечно, прошлогодние цены уже по 7, по 8 тысяч. А этого года уже 10, 12. Цены растут, как на дрожжах. Короче, вот такие дела. Буду вот такой вот шить. Красивый себе костюм. Ну, всем пока-пока. До новых встреч.